Я тебе 10 раз уже объясняю тебе две недели, а ты все неправильно не понимаешь. Я тебе говорю, что у тебя осталось, осталось до сессии сессия 25 числа, а ты все неправильно понимаешь. Я поновлю это решение потом вместе с, с, с теми, кто сидит рядом, не буду. Итак, тебя за уши тянули, тебя почти целый год, Все. Я тебе сказал, что сделать. Тебе надо прийти к нотариусу и укласть до купли продажи. А когда ты уже потом заплатишь, это уже дело третье, твое личное дело. Что на аренду будет платить, он, пока да. пока не выплатит, mm -hmm. а не получится Будет платить всегда. Ну. По договору аренды, по существующему. Тянули его за уши постоянно. Mm -hmm. То, что крича, что еще... <связано> Два раза потом за у меня цена добавилась. До 30 на no 60. А потом пройдет год и экспорт на Так, до 17 апреля 2012 года. Ничего. 17 апреля 2012 года закончилось. Ну так идти по уже. Да, уже. Это Сегодня ровно месяц прошел, как закончилась аренда. У человека есть земля, мы должны его выбрать. Все равно. Ну, мы это, даем? заявление, mm -hmm. то когда Так mm -hmm. Это когда? Ну факт, а перехода. Mm -hmm. Ну, да. существует до арены. что вы скажете? Если договор закончится, какие по рейхе Ну, если он mm обратился -hmm. за да два месяца, там... Да ничего не обратился. Нет, тут не про, про продление договора. Значит, обратился он 12 про он На данный час уже закончился. 10.07. обратился. Как раз накануне на это еще... <ì weirdos> не, а закончилось. 17-го На момент принятия решения. Через а месяц. Будешь, ну, вообще, это не Июнь. Ну, а сейчас мы а Месяц нас... 35 дней прошло. Ну, а за, а 10-го липня. Ну, я знаю, что они давно ходят, а заявление подписано 7-го. Ну, 8-го 10 10-го липня. До розыгрыша 12 липня уже было на жопу. Да, заявление будете Тогда чистое надо не было. Надо не было. Через проект. Надо не было. Нет, а, зачем проект? А, когда? Когда? Нет, Нет. ну какой проект, когда там Нет. А, -а -а мы же вызначили договор аренды на него. А это не тот договор, что не зарегистрировано?

Площадь 12. Зачем дозвол, когда мы еще высказим? Сейчас, <плес> как это самое, <плес> как его дать? Дайте, и он делает рекомендацию. Заключающую документацию надается. Потом он будет поставить. А и немает пока. Давайте изнимем. Снять на следующую комиссию. Пусть приходят разделистые. Запросите заявника на наступную комиссию. Нема запретить. Кто за? плюс висит. Вот утримал ремонт да? да? Запросите. А тогда только в да, Так, наступный виска фок для щек ОМ минимум. В Искараде? Проспект Михайлов, 47. Шинкаренко. Где это? Для Шенкаренко. Шинкаренко. Ага. Шинкаренко Геннадий Юхимович. Так, на даты дозы на разработку проекта землеустройства, что до ведения земельной делянки ориентированной площадью 0,072, Під розміщеним міні-магазином проспекту Михайло лужби роз адресі. Ну, це ж те не ж не не саме. Що... Ну що лужпи розглядалися у нас. Ну, ж угу. ну тут, що ж я ще швидко. Там, ну. Там було 12 квадратних. Тут 49. А, это может еще одни. Честно Тут Тимофея Ефименко, это еще в Это рядом дома. В э, смысле, это, ситуация такая же самая. Два милинга магазина А, то можем не взять этот документ. Это Тимофея. Штальковская, 25, это вот в это видно. Демонтаж. Давайте запросы. Это, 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 на перекрестке. Оскара поворачиваем. Слушка, да, что ли, да. да. да, Это такой, да. Такой да. на и это это Да, на правой. Это сам. Да, Запрашиваем. Запрашиваем. Нема Запрашиваем. Кто да, за? С этим датчиком обгорожен. Вот это... Так, список громадян, які дается доза на розробку проекту землеустрою. Де Девять список громадян. Есть у нас. Надежда, есть список. Да, ты что такое? Так, ідемо по списку. Може обсудимо этот список вообще. Чому сейчас быстренько прокидаємо? Я думаю, я думаю да, давайте що быстрей, так, ми быстро пройдемо. Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проєкту земельці Колик Алексій Васильович, вулиця Любов Шевцова для будівництва сьогодні школо будинку? У вас є 10 соток. Хто за? Утримався. Ну, ну, Вы на прошлой комиссии да, эти вопросы? Мы доброгоняем, уважаемые господа. Решение... Давайте, Давайте решим каждую комиссию, пока мы не примем какого-то решения. Можешь а, список? А, да давай да против и да все. За, да. за, за, список и... Вынесли на сессию, за... ведмовы-то. Это что же решение? Нет. Ну, у нас же тут... Да, давай ведмовы-то, чтобы не возвращаться. А команда пусть заново пишет. ведмовы надо трактовать. Конечно. Давайте не выдумывать велосипед за 10 минут. Еще раз. Волик Алексей Васильевич. Вулиця Любові Шевцової, от ІЖБ, 10 соток. Хто за? Ага. Проти. Утримався. Один за, сім утримався. Та давайте ж тоді вже списком оцих всіх проголосуємо. Буде таке ж саме картина. Надо... Надо... Давай, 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 давай. Зачем? Лукаш Галина. Гали... Так, время нема. Давай, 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 давай. Лукаш Галина Васильевна, вулиця Друга Набережна, річка Стрілки, 57, для Грозниця, в оренду, 4 сотки. Хто за? Проти, утримався. Один за, сім утримався. Маньколя Дминала Тихоніна, провулок у 28 під ДЖБ, у власність 10 соток. Хто за? Проти утримався. Сім утрималось, один за, рішення не прийнято. Мама Єлена Володимира, провулок Сумський, 10. Для будівництва ту зоні жилого будинку. В оренду. 3 сотки. Хто за? Проти. Утримався. Рішення не прийнято. Шенкарієнко, Ольга Іванівна. Вулиця Чибята Продольна, 36. До різка до існуючі земельні ділянки. Для видаємося 10 в оренду 1,5 да, сотки. Хто за? Проти, утримався. Один за, сім утримався. Рішення не прийнято. Лєга Володимир Петрович, вулиця Ганівська біля будинку, 56. Під ДЖБ. Власність 10 соток. Хто за? Проти, утримався. Один за, сім утрималося. Бірюкова, Людмила Васильівна, вулиця Поліська біля будинку 97. Для видини садівництва, 1. Власть, 8 соток. Хто за? Проти. Утримався. Три за, 4 утрималися. Рішення не прийнято. Орсова, Людмила Миколаївна. 2, вулиця Друга, Червоносільська, 52. Під ДЖБ власність 10 соток. Хто за? Проти. Утримався. Два за. 5 утрималось. А Лариса Ларіса Васильівна. Булося сільська будинок 6Б. розміщення офісу. В оренду три соски. Хто за? Проти. Утримався. Два за, п'ять утрималось. Рішення не прийнято. Ільченка Микола Тимофійович. Проволока Гарьова, 2, дрободин. Такого нету. Подождіть. А що це таки гарьова 2 1? Це не те, що сума газ. Да, да гаражи. гаражи. Да, это гаражи, да. Это... Для индивидуально это, это, это на той стороне за Кировом. 24 квадратных метра. Это между Кировой... Что попадает на да, месте, да, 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 да. что он там боль, опорный рукой аппарат, это Нет, просто нет. хочется. А к кому, а кому? На комиссию? Выше раз земельная комиссия, тут вопрос земельный. Значит, пропоную, И, да, мы, пропоную заявнику да, звернуться до управления архитектуры за выставком. Я понимаю, что тут их три заявника, А то будем по одному. Да, тут. Тут? Да, папка. Да, там папка. Ну три заявника. Давайте принимаем решение. У них три одинаковые. Все равно ничего не будем принимать. Зачем время там? И что там? Ну давайте. Що коли... буду... там смотри? Давай голосувати. Подивимося. Що там дивиться? Доктор Хваля так подобається. На вашу заяву від 25.05.12 року стосовно надання земельної ділянки для будівництва індивідуального гаражу по вулиці по праву Карева 2,21 повідомляємо, що з кими земельна ділянка відповідно до генерального плану міста Суми відноситься до территории садибной штатовые забудовы. Что это значит? Могут быть хороши. А я не согласен с архитектором. Земельные кодекс только що гаражи, то си, до земель земле громадская забудована. Она не как индивидуальная житловой. Гаражи можно строить только на землях. громадської забудови. Индивидуальным индивидуальном еще не могут. Так это совсем другое целевое назначение. Не под гараж отдельно стоящий, под жилой дом. Это тоже называется господарский будильник. Называется сарай, гараж, прятник, свинарник. Это все господарский будильник. А это гараж отдельно стоящий, посреди улицы. Переулка Огарева точнее. Я считаю, что можно наносить смело на сессию, ведьма рядом. Все нарисовали просто? Хотят, поглядь, а как же мы же кооперативы? Это вы представляете, на бугру и вниз на яме. Они тут на бугру. Он Это же кооператив? Нет, конечно. Нет. Какой кооператив? Ну, мы все время говорили, что мы да же а Там сейчас кодекс так ловим, не написано. Потому не что тут можно как раз решение принимать на сессии, Нет, Как у нас написано? Чей был проект решения, в котором было написано? що в межах міста Суми гаражне будівництво дозволяється лише в межах кооператив. Да. да, Второй. Второй. Лише, якщо заявник має машину, яка передбачена для інвалідів да с порушением опорно-рукового аппарата кто готовил этот проект решать не знаю а если вы окажете, что управление архитектурой? а гаража не налетит? нет, и в целом и вы не плану за о места слуг. то есть, ну, можем тогда, вот если бы тут четко было написано тогда что, и будем гаражи везде? Можно, везде, в принципе, где житлова забудова везде будем давать газы на размещение гаражей по да? идее, да. Не, без идей. А мы Это сейчас идея. рассматривали перед этим. Вася, подожди, ты, ж, ты упали, нет? Не, мы рассматривали уже подобный вопрос. Да ладно. Да ладно. Да. Да, вот, да. Я пропоную вызначиться с голосованием. Кто за те, чтобы отдать до дела на проекту Золотцу и Чинка Микола Тимофеевича, Гровой Кагрёва, да. 2 дробь для будильника индивидуального гаража у власти из 24 квадратных метров. Кто за? Нет, не так. Ну, тобто управління архітектури. Чи управління архітектури чітко до роз'яснення. Чи передбачено в межах міста суму будівництво гаражів поза межами э, автогаражних апоратив в зоні житлової землі. Тож хитрость. архітектур. відмовити. Значить, Тоді пропоную по 10, -му, 11, -му, 13 -му пункту, так як це один будинок. Це перший, другий, третій під'їзд. Звернутись заявникам Інченка Миколи Тимофовичу, Калін Олександру Івановичу. Ні, ми звертаємося знову. Ви, ви, ви звертаємося.

Завтра будет. О, так я говорю, что по 10, 11 и 13 пунктам. А как это может быть? 10 пункт, 11, а раз 13, раз 13 а ты 12? -й. Репина рассматриваем. Репина. А, Репина. Репина. а так Да потому что в Крясе а потом 12 появлялось. Да, по Репина Только Совсем сам. другое рассуждение. Да, да, исправить, 13 не а что а мы по Репина не говорили? Не а помните тогда? Десятый. Там И по двенадцатому Там архитектор, о, о, 12 там архитектор по... четкий выставок. То есть он ничего не написал. там, да, там там, будем лезть. И ли... там с обоснованием. Будем лезть. И генплан Не Шановные, есть пять хвалы. папки. Я не знаю, где Ленника.

Я вам давно говорив, давайте быстрее. Так я тебе раз тебе обращаю. Рассказывай, будешь себе на работе, як работать. Василий Николаевич, не мені, пожалуйста. Будь ну, ласка, да побачим. Да, побачим. <звук> Значит, по 10, 11 11, 12 пункту. Івченка Микола Тимофійович, Карін Олександр Іванович і Поляков Леонід Олегович. Тобто звертаємося в комісії до управління архітектури, щоб ми дали нам відповідь. Нема заперечень? Нема. Хто за? Проти? Утримався. Шість за. Так. Наступне. Про втрату чинності деяких пунктів рішення Сумської міської ради та виконавчого комітету Сумської міської ради. Народи. Давайте проводимо все проєкти рішення, які в половинному порядку йдуть на цю да. сесію, не хочуть. Так. Значить, перший у нас проєкт рішення про внесення змін. Налога. Пошов такий проєкт рішення. Далі? Про бюджету, да, да? Продавлю, да. Да. бюджет, так? Я сам проєкт рішення. Так. Там, це бюджет, це внесення змін. Тобто, це не попросили. Уже прошло. Не прошло, так чтобы включить под позиции. Под позиции он А есть, да? Здесь было. Так, что делаем? Есть у нас... Нет, просто по Владимиру. По Владимиру тут все. Есть. Я его подчеркиваю. Я считаю, что тут не проект, как вот Эдемийский аналог. Вот сейчас и... Ну, здесь пропозиция, здесь пропозиция, вообще проект решения А вот здесь, Александр, здесь неправильно. Проект решения, как называется? Про надание в аренду деляны предприятия организации Про да. надание в А мы надаем постельное користование. То есть мы добавляем додаток про постельное користование, а в преамбулу постельное користование Уже есть такая пропозиция я же про, нее же говорю, я ее забрал у міського головы, В вот, преамбуле а не, вказаны не, при... не вказано не Сейчас я найду. А вот твое ж Нет, Не-не-не. Э это же уже в догонку до того. Еще Инна я я готовила, готовила, чтобы в эту да, пропозицию за подпись головы комиссии внести змины, а сам добавить сюда и постельное користование. И тогда оно вот под ту. Под ну, то, дальше решение, оно... это сейчас распечатаю, чтобы понять. Ну, я, я понял. Я так да. может все равно тут написать постельное корректирование? Зачем? Если оно решили? Уже будет, есть пропозиция, что уже написать. Зачем в каждую пропозицию э, такую пропозицию? Да. Я да. достаточно. Это ну, на технологии, чтобы потом не, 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 не. Ну, Нет, нет. Ну, не. перед этим была пропозиция, тоже за Короче, Ты что, если я, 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 пункт я, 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 в этот проект решения, в название да. и додаток добавить почти на И эти идут то и додаток да. почти на и, и укс пойдет. сейчас да, ну, занят. А где все встреча? Я, а, не я не уже расписался. Я уже Вот это сумма по uh -huh. Ну, так хорошо. А Мы его не проводим? Если не изменилась последняя комиссия, она даже. Оно было уже меньше интенсивно. Значит, у нас было это самое Гринченко. Пропонован термин добро аренды зимой делянки. Пропозицию. Вот эту пропозицию тоже надо По Гринченко. Пропозиция же не получается, она же начали. А что? Пропонован? Пропанол отдельным решением. Значит, у нас вообще у нас у каждого да. свое. Все пытания снимали месяца два назад с сессии. Помните, это тогда думал, что это Гринченко Виктор Иванович, а то нехороший человек Гринченко Виктор Иванович, который когда-то нехороший поступал. Да, это... пошвырял полгода. Да. Да. да, то есть вы ездили встретились да. с натуральным, да. нормальным Но, а Гринченко из Виктор Иванович. Одна из них то есть это да. совсем другой человек, потому виносимо, опять это самое. Хай платить кошки. Не мас за поезд. Я же знаю, что его порожи, да что я не сделаю. Сдаем на для этот самый. Отдельный трек. Затем подписанный. Это завтра отдать Башко, хайп распечатать четвертую будь ласка, пожалуйста. Значит, кто за те, чтобы по новый термин дорога пачку. Ну так у них же все. Давайте мы не мать времени, честно. Александр, за целый план. Это тут не Давай надо я голосовать, это голосую. решение принято. Давай. Уже на комиссии мы уже принимали, его не надо голосовать. Не надо, я принимал уже. Все. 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 Две а, сотки. Так. так. Э, по э, за. линнику. За. Завтра то есть все равно дополнительно лист. Ну, она тебе нужна. Нет. На. а, а что я на себя? С... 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 Да где-то сама. По елке, елки Ну, завтра нести еще 10 штук, какая разница. 15 нести, 4. Ну, елки палки. Ну, я прошу. 4. Ну смысл, что мы не успеем, это так не будет. Ну смысл. Есть. Ну, есть. Сейчас я Существую. все пропаганирую. Красняк у нас есть пропозиция. Да? А все да. Червона права 212 Когда вам удобно. Смена да. целевого призначения, только что проголосовали, поставил на заметку, обязательно. Да. В любое время, 3. Там, 3. я приготовлю. Сейчас с духом договорюсь. Два Харьковская ложь поехала. А, измена целевого. А, не, измена целевого, как мы будем делать, если немало проектом. Отдельный проект. Земельный проект. что вы делаете? Да, есть проект, есть а, у Владимира Владимира Васильевич. Васильевич. Так Посмотрите. у него есть, а как Ну, будучи у вас пять, это данные оттуда. Через